Дякую, що ви з нами. Дякую, що любите наші програми, наші ефіри. Пані Олена, в На Курщині був вже створення військова, е, як сказати, в Суджі на Курщині створено військову комендатуру. Її керівник там Едуард Москаль Москальов. <гум> Москальов на, на суджі. Ну смішно звучить. Давайте так. Оці військові комендатури, що це буде? Це як початок. Е, Курские народные республики, что это такая кандидатура, да, что это? Яке майбутнє у них. Ну это за порядком смотреть, чтобы не было вот это ж грабительство, они да. же ну поняли вот это да, воровство или как мародерство м порядок. Uh, это начало Русской Народной Республики. Русской Народной Республики. Ну, в принципе, да. Можно сказать, да. Добро, чи будет проведен референдум на Курщине? Референдум за отделение от від России, например, да. На Курщине будет проведен референдум за отделение от Позже может, вот как вариант, позже, не сейчас, а позже, але може бути, да угу. От так вот так Ну, как-то получается да она должна стать частью України каким-то образом, как вариант тоже, а вона нам треба Помінять, щоб ее... а, Тоді я вас питаю так а я зрозумів. Давайте так Оцю Курську народну республіку Республику на Луганську? Не, на что-то давайте посмотрим, на что-то поменяют вообще Курскую Народную Республику, на что-то обменяют, территорию обменяют, на что-то. Ну да, одна из целей, когда заходили наши ребята, присутствовала, в этом тоже был смысл. Угу. Ну видите, остается опасность того, что они могут по этой Курской области, либо вода, либо грязная бомба. Mm -hmm. Лібо ж же... такі карти, вивіть, не хороші. Лібо що там Курська атомна станція. Дивіться, багато говорили, що, що таке зробити, щоб Путіна посадити за стіл перемовин, щоб змусити його, щоб його, знаєте, переламати йому хребет. Оця ситуація в Курщині, в Білгородщині, в Брянщині, вона ну, їх переламає, це так дуже метафорично, чи змусить вона владу Кремля. До перемовин на, на, на поступки. чи піде влада Кремля на поступки в перемовинах. Тому що до цього вона на поступки йшла і ставила якісь Це взагалі фантастичні, постійно. виставляла бажання їй свої ультиматуми. Це ну, да. Да, один із шансів угу. О Боже. Ну, вот что вот смотришь на карты, ну вот, понимаете, ему что свое, что чужое, вот тогда зачем вот что-то сделать такое, вот знаете, нехорошее. То бишь, не доставайся что ты никому. Господи, такие и, и таким образом постараться вынудить украинские вооруженные силы вернуться назад. И вот что-то они готовят, что там, дай бог, ну, Давайте, двойка. Да. все-таки есть надежда, что этого не проиграется. Ну давайте спрашиваем. что за подключение такое? Если он использует свое право, это не это недостаточно никому, кинет там ту грязную бомбу на Курщину, и имел ли них всех Обвинить Украину, чтобы потом обвинить Украину. Да. Грязную бомбу кинуто не на Курскую область, грязную бомбу на Курскую область. Ну дьявол падает, да, это может быть что угодно. Видите, какие планы нехорошие по Курской области у них. Да. А ну, до... Дома, карта подлості хитрості, що. Ну, от бачите, як цікаво, люди пишуть, що а... ну, дивіться. Ну, не хороші карти падають. Не хороші. Та вони й люди не хороші, пані Лена, якщо що вам сказати? А от вони кажуть, ось люди пишуть, що Курськ може не. По-перше, Курс, чи буде взятий, чи буде в осаді Курськ. Як Харьков, вот так. Чем будет Курск? ситуации, как Харьков. Да, Курск меньше, не там, не знаю, сколько разів, два раза. Ну, понимаете, он очень длинный Курск. Да. У него он очень длинный, если посмотреть по карте там. Ну, раньше там была одна улица и вот чуть-чуть в бок и все. И вот он очень, очень длинный. Як Криверих типа? Криверих же очень долгий, там, ну, дуже Ну, по похоже, наверное, очень длинный он. Поэтому, Давайте как-то как О, если пере... он долгий, то его же можно как хвост отрезать кусками. Правильно? Давайте спытаем. Хоть какая-то частина Курска будет в оккупации? Частина Курска будет в окупации. Часть Курска будет в окупации. Ну да, походу на тон. И причем, смотрите, я не буду раскрывать план, есть очень да. хороший замысел. Прикольно. В этом. Да. Когда э, сделать так, э, отрезав какую-то часть, я даже знаю какую, то тогда получается... <реш> да, ну. Короче, пані Лена, ви напишіть, якщо що, ви знаєте, куди писати, напишіть, розкажіть, де там що, де як кажуть подземні ходи. Як, розкажіть їм. Друзі, ставимо лайк, будь ласка, але давайте все наш недач написав, що Курск може не переламає, а от Вороня переламає. От я вас питаю, тому що там нову Бого, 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 Борисогліпськ. Борисов-Липский, там аэродром его разбабабаха. Але давайте посмотрим, что там за аэродромом Борисов-Липского сначала. На якому стояли какие-то там чили такие, чи что. В на что это, сейчас в районах, в районах, в районах. На, у россиян на аэродроме Борисов-Липского? Что у россиян на аэродроме Борисов-Липского? Что вот сейчас? О, ну что там? там? Солнце, бабовна там было, видите? О -о -о. Ну, это, вот, прямо жив... сразу бабовна. Да, это Так, да, Воронежська область. Я вас питаю, О, і як? Так... О, дивіться, прилітів туди. З неба. Каже що, Курск може не переламає, а Воронеж переламає. Давайте подивимось, чи буде, ну, давайте так, зараз війна до Воронежа дуже далеко. Ми не про маленькі обстріли, а от збройні Давайте подивимось, що чекає Воронеж. Давайте, що чекає Воронеж? Просто вопрос? ми не будемо, ми подивимось. Бо він йде і... прямо на трасі. Що чекає Воронеж? Що чекає Воронеж? Десятка мечей его ждет. Большие смерти там будут. Что-то нехорошие карты свалит. Ой, они сами себя будут обстреливать. Это похоже, как в Курске, в Курской области. То есть смерть от своих идет. Mm -hmm. угу. Опасность населению. Ну, то есть, как они стреляют от своих. Ну все то же самое. Смотрите, желание сделать какую-то воронежу, воронежской области э, что-то такое, чтобы ну или же перерезать путь украинским вооруженным силам. То есть они, смотрите, они уже планируют. Мне такое впечатление, что они планируют вообще это воронежская, курская вот это вот сюда что-то запустить. Ну такая, конечно. Потому що перша карта, видите, десятка мечей. І причому це от своїх же. Угу. Mm -hmm. Ну, я ну, я, я ж просто розумію, що е, в курсі, ну, ця, як вона називається, Воронівська область, вона межує з Україною десь в районі Луганщини. Тобто Луганщина межує з Давай, Воронівська область, наскільки я розумію, так, це одна область така велика. Я вас питаю, то що це значить, що всі прикордонні області Росії які межують з Україною будуть в якомусь в якомусь такому. Сирая зона. Пам'ятаєте, как ми да? говорили, серая зона и зона, ну, как санітарная зона, да меня. Давайте поправили. так, да, связанный вот. санітарною. Тоді я вас питаю, Воронежській області буде санітарна зона між Україною і Росією? Воронежській області буде санітарна зона між Україною і Росією. да. Помогает. Да. Что-то они тут, видите, что-то, как мы говорим про Воронеж, про Воронежскую область, что-то здесь, что-то они здесь мудрят. Чтобы не дать, видимо, они не знают планов, конечно, как они будут двигаться, украинские вооруженные силы. То они не узнают. Но, чтобы, могу. да, перерезать путь. Потому что Тогда э, они понимают, что тогда им вообще полное заднее место. Ну короче, давайте так. санитарная зона в Воронежской области будет, в любом случае. Угу. Так мы, так мы да? Да. Окей. Санитарная зона будет, да. Ну в Белгородске не то по-любому она будет, правильно? Угу. Да, Белгород с самого начала. Мы начали смотреть с Белгорода когда-то. То, то да, они да. вот с Белгорода и говорили это. Це, по суті, була проба піратика, так? От коли от, пам'ятаєте, здається, ну, скільки, тому. Ну, так, да, якщо б не вернули, якщо б не а тоді США ж вернула. І да. хто там, западні, так називаємо партнери тоді вернули. А цікаво, так? Да? А що за це? Ці... Можна спитати, що в цій ситуації змінили за цей рік, за цей час? Чому вони, ну, ну Чого вони дали можливістю? Чому західні партнери не, не перечили, чи там, дали цьому дали статусу? Не перечили. Статус? Не перечили. Це як то связано з виборами у них. А, а я завжди знав, що зараз під вибори треба картинку красиву зробити. Я вас питаю, чи буде на американському телебаченні до листопада якісь ролики, що Україна перемогла, чи війна зупинилася? От такі будуть ролики, що вже все. Війна зупинилася. Росіяни предані землі. Ну да, это планы такие у них есть, что-то показать. Ну то есть они должны показать mm -hmm. свою значимость. Mm -hmm. Ой, Господи, дай Бог, что здесь Друзья, давайте. Ви моліться донатьте на збройні сили. Я вас дуже прошу. Це велика підтримка. Це підтримка. Знаєте, навіть енергетично, що ви ви великий, ви сильний тил. Ви підтримуєте, ви робите все можливе, щоб українські збройні сили отримали перемогу. Пані трошки по Україні пройдемося, бо дуже багато питань, і все таки спитаємо одразу про Київ на на найближчий тиждень, тому що кажуть, що реально щось там намічається. Балістика кожен день, кожен по декілька разів на день, да там ну, багато разів тут і раз пропадає, або десь падає, там, або десь прилетіла. Київ на найближчий тиждень. Київ на найближчий тиждень. Ну, вони все-таки хочуть центр Києва. Ну, там, де правительственне здання. Плани у них, видите, запустити. Ну, є ж защита. Работа ПВО. Ну, опасность идет. Угу. периодичностью, смотрите, ра. Ну, как вот они сейчас делают. Ну, ейка с десятка мечей, в сердце по ну, К сожалению, десятка мечей здесь падает. Но здесь десятка мечей, смотрите, это может быть от обломков. Давайте двигаемся. Особенно, смотрите, тут перемещение, передвижение. Но ну, мы все время эту тему поднимали. Да. Опять же, это могут быть медицинские учреждения. Все, что связано с детьми. Но опять вот, ну, тут теперь, тут молька появилась. Видите, э, э, еще плюс, вот опять какую-то историческую церковь или же достопримечательность. Uh, уже они какой раз показывали, что yeah. это было их целью, и таким образом они что-то считают, что это им поможет. Я думаю, что они ничего не даст. Друзья, ставим лайк. Пытают про... Да, тут, тут, карта защиты, защиты. Поэтому давайте так. Да? Давайте про Бориспина. Mm -hmm. бо у меня было там недавно, там много людей писали, поговорить не можем в эфире. А просто Борис, подивіться. Борис? Борис? Да. Опасно сделать Ну там ПВО, ПВО стоит. Добрый. И там защита есть. Ну, оно то ли над ними летит, то ли оно... Ну, угроза есть там. Угу. Там идет угроза, но там защита у них. Дай, дай бог. провари. Друзья, я отвечаю на ваше запитания, Пишите. Эти места в стеях, наверное, легко пройдёмось. Бравары, бравары, опасные для бравары. Ну, смотрите, здесь такая же ситуация, может быть собьют, да, либо же собьют осколки, да, ну то есть опасность идет, видите, тут с мечей. По этой карте должны сбить ночью, будьте внимательны. <сёк> Васильков, Васильки, питаем Софием, да? Васильков. Ну, они, видите, их там что-то интересует, вот убейся, Васильков. И, ну, сливают информацию, наводят, поэтому тут понятно. Опасность идет. дроны и что-то сильное. Все, что связано с детьми, тоже будьте. Очень детские карты тут выпали. Детские, это еще тоже подростка. Тоже будьте внимательны. Может лететь баллистика, дроны и баллистика? Ну, потому что это уже... Mm -hmm. Господи, я просто... Хай вынутся все впаде в России. Понял? Да, Уэна... пусть оно возвращается тем, кто их пускает. Да. Біла Ба, Масса пытаем про Билоцерку. Просто. Ну, потому что же прицепились. Что ждем, Билоцерква? Ну, тут карта ПВО, про Защита. Защитница. А защита, это что? Ты, ну, защита ПВО. Симка, симка жезлю? Ну, да, да. <сваж> У меня защита. У меня тут ну, много, несколько карт защиты. Оно бывает показывает защита, защита. Ну, смотрите, опять карта защиты. Вот Солнце. Ну, могут быть взрывы, когда сбивают, да, что-то. Либо же это что-то, то, что сильно горит, опасность идет. Долго да, горит. Ну, к сожалению, смотрите, десятка мечей здесь падает. Угу. Но опять же, это может быть от обломков. И, то есть опасность реально остается. Но они, опять же, они, не раз, они разочарованы в своей работе поэтому они повторяют еще и еще угу. цели они не достигают да и не достигнут никогда они помрут ранее я вас тоди друзья бережите себя Миколаев Николай что ждет Николая на ближайшее время тоже здесь либо что-то связанное со светом. Uh -huh. Либо то, что энергетика, либо что горит. Смотрите, это десятка мечей, четверка мечей это может быть больница. Аккуратно. Ну, десятка, десятка мечей здесь идет. Но из хорошего здесь карта защиты выпадает. То есть это могут осколки тоже быть. То есть опасность идет. Uh -huh. Друзья, ставим лайк Одесса. Одесса. Что ждать Одесса? Что ждать в Защита, карта защиты. Около воды, все, что связано с водой. Детская карта. Еще защита. М -м -м -м. Портовая инфраструктура. Медицинские учреждения. Опять же, тут может быть опять вот это проиграться Одесская область. Но ну, уже было такое, когда договорничок есть, угу. чтобы прилетело, да, чтобы потом эту землю забрать себе. Там какая-то постройка есть. Что-то связанное с какими-то базами отдыха. Будьте внимательны. Друзі, чесно, бережіть себе, бережіть тих, кого любите. Е, друзі, давайте пані, Лена, давайте подивимося Хмельницький і Староконстантинів. Староконстантіна, Хмельницький, новості. І чи полегшає Харкову, потім спитаємо. Староконстянтина, Хмельницького Ну, Тут опасності вліт. Ну, опять же, ну, они, видите, они не полу... карта защиты э, не получают. Э, ну, то есть повторение опять идет, опасность. <паспалит> Разочарование не получают э, того, чего они хотят. Ну, слава богу. Саша, саша. Забыва... Уже все не летит. Пусть летит все на, на них. Как они уже задрали? <паспалит> Каменская. Да, ну, это Харьков, Харьков. Чистану легче. Тому Кальково що там станет, говорили, що збили, знищили багато кабів, які могли відлетіти на Харків і Суми. Угу. На самое ближайшее время, смотрите, все, що связано з. Ему станет легче, да, я так понимаю, тут есть момент того, что ему станет. Но на самое ближайшее время, смотрите, это вот, видите, детские карты. Это еще может быть карта роддома, да, или больницы. Кстати, это тоже может больница. Либо дроны, либо что-то может, ну, вот такое. Но это у меня карта дронов, либо же прилетов каких-то там, я не знаю, чем там стреляют они. То есть опасность именно детским, все, что связано с детьми. Угу. Ой, станет. Сейчас дальше смотрю. Станет легче, станет легче. На самое ближайшее время башня падает. Это... Да. Здесь идет какая-то что-то. Я не знаю, какая це защита і карта то тобто буде становиться легше однозначно. Я очень спорту. Ну, от я, это, я, это я сижу і ми це з вами це який раз вже дивимося. Я хочу спитати: хоч одне російське місто так обстрілювали, як Харків, як Суми, як Херсон. Ну, Харків, ну це Велике місто Харків, от як, як, от, хоч одне. От, от я просто думаю собі, їх вивозять, їх евакуюють, ще не будуть евакуювати, Та вони падли, вони навіть не знають, що таке, коли тебе обстрілюють, розумієте? Один раз там прилетіло десь біля хати впало сто ну, там, а тут людей вже три роки, два з половиною роки обстрілюють. і щоденно. Ну, а... вийшли, вони же зараз, е, я когда, как вони эти фейки, как они хочуть обвинити українські вооружені сили что там поприлетало в Курской области, mm что там есть погибшие. То есть вот эти постановочные действия, объединить Украину в, да. в ООН. А, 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 а где же ООН тогда? Да? А, а То, что он? они творят да. на территории Украины. Да, это, я, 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 я знаю, что как отца справедливість, мені здається, є в світі. Оця, знаєте, якась глобальна, вселенська. Не якась така, це між людей, і не існує. Вселенська є. Їм буде все одно погано. Полтава, да я Полтава, мы город, потому что там мы разумеем, что там может быть и вы не обстреливаете, если кажешь. Полтаву Это Опасность для, для Полтавы. Ну идет опасность. Ну да, они шли. Полтава, работа по ВЛО. И тоже, смотрите, да что ж такое, везде детские карты, будьте внимательны и, медицинские учреждения на ближайшее время, будьте внимательны. Mm -hmm. То есть идет опасность. Это мы Полтаву довелись, да? Миргород, да. Давайте Миргород подаемся. Это там рядом же. Mm -hmm. Ну, в области, да. Миргород. что такое? Ну, слив информации, понятно, да? Угу. Работа по опасность. Ну да, тут Кремль, понятно, он заинтересован. Понимаем почему. Опасность есть, работа по ВВЛ. Угу. друзья, больше про Каменц Каменц Ке и Каменц ГЭС. Я просто верю, что у вас будет все доброе. Работа по выводу. Ну, разочарование у них. Ну, опасность есть, агрессивно настроена. И опять же, вот смотрите, ну-ка куда не кидая детские карты. Ну, видимо, они что у них там? По школам они решили, по учебным заведениям пройтись. Перед першим ну, сентябрі. Ну, що, що, що там в больних головах? І не... опять же, да, І где ж вот эта озабочена ООН да. Красний Крів? Uh, я думаю, що вони нічого не вирішують, їм залишилось недовго, але я велику маю надію на наші збройні сили на ППО. Я знаю, що у нас його стало набагато більше, друзі, ви самі це бачите. Сумні бо... просять, давайте сумне. Сумні. А что ждать? Вы что, не какие то друзья там? Сума. там. Что ждать? Сума. Что ждать? Сума. Сума. Вот понимаете, что, Сум... видимо, они вот здесь те э, же карты показывают. Я уже говорила, сумма Сумская область. Видимо, какие-то там есть уже внутри с... Сидя... были ждуны ну или как дергашные группы переодетые и они видимо должны были те которые извне соединиться но извне угу. уже все опасность остается там надо прочесать и периодически видите показывают опасность от воды это видимо то что там у себя они могут сделать ну, россияне. Да. Ну, мы уже когда-то, мы уже с какой раз, да, с Сумы, Сумская область об этом говорим, это не критично. Ну, повысится уровень воды за счет каких-то негативных действий у себя. Ты, а, ты же другой раз, да, у нас выпадает про Сумы, что там с водой. Mm -hmm. Когда-то <связано> тоже выпадало. <связано> да, минулый раз такое было. Да, но еще когда-то раньше, потом оно затекло. и сейчас опять. Это ж, видимо, думают. Давай-то по Запориже, но остаток. Могучие стойки за Вод, Все, что около воды, вокзалы, перемещения, ну, с движением все, что связано. Ага. Работа по ГОМ, производство, опять же детские карты, все, что связано с детьми. Угу. Видите, тут прямо дьявол. Опасность остается. Работа ПВО. Сбивать будут. То есть бдительно быть, быть очень-очень бдительными. Друзья, где бы вы не были, я вас прошу, Домете на збройні сили, підписуйтесь на мій канал, на канал Пані Олени, і вірте Збройні Сили України. І я дивлюся: от я знаєте, такий парадокс. В нас тут тут війна, і тут їдуть якісь там кореспонденти. Дивиться, як все погано, зрада скрізь, а в Росії. Людей, що хоч з ними роблять, ніхто не встає, ні не говорить, всі мовчать. А в нас все погано. Я не знаю, їм би трошки наших, так і знаєте, які всі незадоволені і все житті буде погано, щоб вони їм трошки поколотили там, бо вони, я бачу, дуже мовчазні. Їх все влаштовує і їх ламають через коліни, Правда, пані Олена? вони вже там да. нема таких людей. Тому давайте і ми в себе будемо теж трішки поважати, розуміти, якось хоч підтримувати, а не шукати зраду в кожному слові. Я вас дуже всіх люблю. Обіймаю, пані Лена, обіймаю вас. Дякую за прекрасний ефір. До зустрічі. Дякую всім, хто був сьогодні з нами. Щасливо. До побачення.